Отпускай, отпускай те рассветы, что ранили в горле комом остались. Пускай, отпускай летний день, где без памяти потеряли себя. И пускай. Обзор по территории делать не хочу. Территория так себе, мне не нравится. Всего класса, так и всего класса с родителями всего класса. Она мой сопровождающий. После чего посадка в зал. Я устал терять себя в других людях, теряя. В общем, у нас перерыв. Все на улице гуляют. Смотри в глаза мне и Что-то я объелась. Это Миша. Это Ксюша. Какой красивый конец. Давай поменяемся местами. Я не умею читать чужие мысли. Я свои едва понимаю, но в этот бесконечный кризис. Раз, я под два, твоими три. Мы выпустились! Эта любовь будет навечно выкована в моем сердце. И пусть твое было на замке, прости, это я. In the dark, you walk so through the floor. Окей? Да. Я не пессимист, я оптимист. У меня не стабилизации, поэтому... Я понял уже. Это. Хоть Понимаю. Ровненько старайся. Я это в канал выкладывать. Ой, ты сел? Да. Это вот сел. Я сел, давай. Ага, раз, нога. Сейчас зайдем, сейчас аккуратно башку ее не долбани. Все, давай походим по территории. Хорошо. Миш, а ты где? Ё-моё, какой стоит снимать? Где моя камера? Нет. Стоим. О, ребят, вы где-то там снизу. Никита. Дай привет. Никита, ой. Реально пьяная, да? Я не пьяная. Так, слегка. Так, пойдем. Я под шофе. По территории. Пойдем по территории, пойдем. У меня американский Акцент. акцент. Во. Акцент. Никита, повернись. Маршрут перестроен. Давай. Не мешай. Это твое личное такси, да? Она на нем домой поедет. На тебе жук сидит. Вот такая Все, его нет больше. Окей. Никита больше не убил. во. Реально он так называется. Чуть волосы не сгрызла. На футболке. Но у нее Как же ты же- большие. Как ты жива осталась после этого? Подожди, дай я не... Хочется поблагодарить за то, что она со мной всегда рядом.
всегда со мной есть. Просто весь труд. Все, что у меня есть, это все из-за нее. Все ее переживания. Я просто скажу тебе большое спасибо. Ничего больше только сказать. Просто тебе большой поклон. Я тебя очень сильно люблю. Ноги. Заката костер меж сосен пляшет. Ну что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе сегодня скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Плевать, наши дети будут лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Когда меня не станет, я буду петь голосами. Дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.